Добрый день, дорогие друзья и подписчики. Сегодня выбрался немножко в лес. Дела, конечно, не дали погулять подольше, но хоть небольшой ролик, как у нас тут красиво, заснял. Снежок уже укрыл немножко елочки. Красота вокруг. Зверушки бегают, вот следы их, вперед побежал кто-то. Но уже не сегодняшний, вчерашний, наверное, след. Вокруг благодать. Немножко идет снежок. Не знаю, будет ли видно на камеру. Но здесь шикарно. Пока ехал сюда, любовался природой. Так что здорово.